Наш мастер-руководитель очень добрая, самый лучший, Понимающая, Красивая. умная, позитивная, самая лучшая. Мы живем в активно меняющейся информационной среде, и каждый день появляется много нового в сфере технологий. Большинство людей просто не успевают за этим, поэтому детям иной раз легче загуглить, нежели спросить у учителя или родителей. Моя основная задача — стать для них не просто учителем, а проводником в мир информационных технологий, где они смогут открыть любую неизведанную для них дверь. Хранить в 3 форматах. Мы говорили. Да, они отличаются по качеству изображения. Я люблю свою профессию, мне очень нравится моя специальность, потому что каждый день я могу развиваться, могу объединять творчество, поиск, стремление. Мой педагогический стаж совсем небольшой, но уже сейчас я чувствую, что это мое призвание. Еще я осознала, что мое счастье в творчестве, в музыке, которой я посвящаю все свое свободное время с раннего детства. Профессия учителя, она как музыка, как уникальная мелодия каждый день, каждый мой шаг. Это все яркие, незабываемые моменты. Развитие креативного мышления, проектная деятельность, игра, творческий подход в обучении – это все позволяет мне сделать уроки интересными и мотивирующими. Когда дети приходят ко мне на урок, я стараюсь создать для них идеальную среду, где они будут чувствовать себя комфортно, где за ошибку их не осудят, а наоборот разъяснят, поддержат, расскажут, как лучше. Это позволяет ребенку с желанием вливаться в поток современной жизни, приобретать необходимые навыки. В век высоких технологий происходит глобальная компьютеризация. Я понимаю и стараюсь помочь детям идти в ногу со временем, стараюсь дать все те знания, которые у меня есть, чтобы они чувствовали себя комфортно в современном мире. Сначала кажется, что это очень сложно, но проходит время, и человека затягивает интерес. И когда ты это видишь, ты начинаешь этим гордиться, думать, да, это все благодаря мне, потому что вот когда-то зацепило.